Здравствуйте, друзья! Данный обзор будет посвящен вот такому паяльнику. Сразу скажу, что я данный паяльник заказывал из-за того, что вместе с ним идут вот такие насадки, так как до этого приходилось мучиться с паяльниками вот такого типа. Либо маленьким USB паяльником, обзор которого есть в моих видео. Но на мой взгляд, данный паяльник является наиболее универсальным. И если портится рабочее жало, в наборе идет еще одно острое жало, вот, похожее на лезвие, более толстое, плоское и со срезом. Меняются они довольно просто. Вот это нагревательный элемент. При работе ручка не греется. Резина очень удобная. Сильно зажимать не нужно. Все прекрасно работает. По поводу регулировки температуры. Здесь все проградуировано от 200 градусов до 400 градусов. Некоторые говорили в обзорах, что при увеличении температуры, наоборот, паяльник уменьшает нагрев. В моем случае это не так, все работает замечательно. При прибавлении градусов, при прибавлении температуры, светодиод, который загорается здесь, начинает гореть ярче. Давайте включим и посмотрим. При увеличении температуры он увеличивает яркость, при уменьшении уменьшает. Ну, выставим оптимальную температуру, около 300 градусов. Посмотрим, как же он греется. Жало мне лично очень понравилось. По всей видимости, оно не обгорает. Вот уже теплый паяльник. Сразу на максимум выставлять не хочу, чтобы потом не пришлось здесь ковыряться и уменьшать. Ну вот уже олово плавится. Что касаемо работы паяльника, пока неизвестно, насколько долго он проработает, но паяльник имеет несколько тысяч продаж на сайте, его однозначно хвалят, и регулировка температуры также подкупает. Еще раз хочу отметить, что самым главным критерием всегда является рабочее жало в паяльнике, помимо температуры и мощности, а наличие еще 5 дополнительных насадок, естественно, подкупает любого покупателя. А на этом у меня все. Спасибо за просмотр и желаю всем удачи.